Любезные мои батюшка и матушка, всем писанием извещаю вас, что Владимир Николаевич сделал мне предложение, и я приняла его. Но по причине того, что ему не удалось добиться вашего расположения, он изъявил свое желание венчаться тайно, а после бежать с ним. Не гневайтесь, любезный Гаврила Гаврилович и Прасковья Петровна, но сила чувства, которая питает Владимиру Николаевичу, заставила меня согласиться. Посему скоро я буду не вашей дочерью, а женою Владимира Николаевича. Простите меня и прощайте. Прошу вас, не гневайтесь на Настю. Здесь нет ее вины. Во всем виновата моя ложность. Господи, прости мне мой грех. Прости Владимира Николаевича. Прости батюшку с матушкой. Благослови нас всех. Не бойтесь, Марья Гавриловна, это я. Я получила ваше письмо. Это правда, не шутка, не розыгрыш, не сон. Что правда? Что не сон? Ваш побег, Марья Гавриловна, ваше венчание. Господи, не говорите мне об этом. Но это правда? Правда. Марья Гавриловна, я не ожидала от вас такого мужества. Мужество? Это не мужество, это безумство. Пускай будет безумство, но оно святое. Тристада и Изольда, Ромео и Джульетта. Святое, моя милая, святое. Да. Кто станет свидетелем? Дравин, Корнет, Дравин. Помните, Марья Гавриловна? Нет. Ну как же, бал 3 дня, гонорар офицера Любовь. Помните? Ах, это... Да, этот, мой Корнет, мое шампанское. Но он надежен? Надежен, моя милая, как тульское ружье. К тому же согласится с охотой, хотя совсем не знает ни вас, ни Владимира Николаевича. Значит, все готово? Готово, моя милая, готово. Господи, зачем вы пришли? Я так надеялась, что вы не придете, и все сорвется. Но вы пришли. Зачем? Что вы говорите, Марья Гавриловна? Не знаю. Не понимаю, что с вами происходит. Мне страшно. Помните, Марья Гавриловна, все будет хорошо. Как можно? Как можно? Они ведь такие добрые и хорошие. Как чутко они чувствовали, что последний день провожаю я посреди родного семейства. Какую нежную заботливость проявляли. Я едва не умерла, втайне прощаясь с ними. Прощаясь с этим домом, со всеми предметами, меня окружавшими. Прощаюсь с моим детством, с моими воспоминаниями прощаюсь, со всем дорогим и родным мне. Господи, миленький, только бы все у них было хорошо, только бы все было хорошо. Все будет хорошо, Марья Гавриловна. Они позлятся, но потом поймут. Даже станут винить себя, что, заметя вашу с Владимиром Николаевичем взаимную склонность, не разрешали вам быть вместе, а его принимали, нежели отставного заседателя. Да. Поймут, еще станут винить себя. Итак, Марья Гавриловна решилась на побег. Но разыгралась сильная метель. Она приехала в церковь, и когда их начали венчать, и она увидела своего жениха, она поняла, что это совершенно незнакомый ей молодой человек. И она оказалась женой неизвестного ей человека, который тут же исчез. Прошло 2 года. Зачем ты нагрубила им, Маша? Я не позволю шутить на своей памяти. Над чем? Пустое. Пойдемте отсюда, маленькая. Это все не по мне. Эти люди, эти сплетни, все это. Но, Маша, ты просто отвыкла. Мы никуда не ходили со смерти Гаврила Гавриловича. И правильно делали, маленькая. Пойдемте отсюда. Ты разбиваешь мне сердце, Маша. Сколько можно жить отшельником? Я уже стара. Так стара, что чувствую, как костлявый наступает мне на подол платья. И Гаврила Гаврилович вот зовут к себе. Я не умру, покуда не решилась твоя судьба. Я должна принести ему на небеса хорошее известие. Не говорите мне про судьбу, маленькая, я ненавижу ее. Как смеешь говорить ты такое, глупое дитя? Смею. После всего, что она сделала со мной, смею. Что же она сделала с тобой такого? Что говоришь ты? Сделала. Пойдемте отсюда, маленькая. Никуда мы отсюда не пойдем. Общество не одобрит таких капризов. Меня не интересует мнение этого общества. Кажется, сейчас
пора. Как уже? А чай вы еще не отведали с нами чаю? Пожалуй, отложим чай на другой раз. Нет, и речи быть не может. Без чая я вас никуда не отпущу. Маменька, будьте милостивы, не принуждайте человека. Никого я не принуждаю, Маша. Владимир Владимирович, вы выпьете с нами чаю? Выпей, пожалуйста. Так я... Вот видишь, Маша, Владимир Владимирович хотят чаю, а ты хотела лишить его этого удовольствия. Простите, Владимир Владимирович. Так я пойду приготовлю? Вы? Да, я, а что? Но вы же, маменька, никогда не готовили чаю. Готовила, всегда готовила. Не обманывайте, маменька. Господь с тобой, Маша, разве я когда-нибудь обманывала тебя? Так я пойду приготовлю? Идите, Прасковья Петровна. Маша, да и не Итак, литературный эксперимент представляет, как всегда, для вашего удовольствия. С нами сегодня был Александр Сергеевич Пушкин и литературный эксперимент. Очень надеемся, что вам захочется прочитать те повести Пушкина, которые вы не читали. Если мы вам сегодня доставили удовольствие, то мы этому искренне рады. Спасибо вам за внимание. И вам спасибо.